Я думаю, что это не от большого ума. Это не от большого ума. Люди, которые, они сами не понимают, чего не требуют. Пусть они обратятся с этим вопросом, с этим баннером, к руководству города. Мы делаем свою работу, и ребята, и поймите правду, что есть вещи, которые Норм... нормальный человек поймет эту ситуацию, а идиоты и всякие разные, они этого не поймут. Поэтому на них нужно обращать внимание, и я к этому болельщиков а не оскорбляйте идиотами. Зачем вы это? Ну зачем? А, а нет. нет. Давайте. Я сказал свое мнение и все. Если вы имеете право вывешивать такие, вы имеете. Вы... Да мне все равно. Это, все, это, себя, это, это меня лично касается. Я этой команде отдал скоро 20 лет. И то, что там вешают, это лично касается обидом для меня. Вот и все.